Приветствую, друзья! Наушники, которые базируются на одном единственном арматурном излучателе, сегодня, откровенно говоря, далеко не редкость. В основном их предпочитают меломаны, любящие различную тяжелую и сверхагрессивную музыку. Но, как мы знаем, из каждого правила есть свои исключения. С одним из таких я и предлагаю сегодня познакомиться. Eiffel Magic One со своей системой из резонансных трубок и полнодиапазонным балансным излучателем буквально творит чудеса. Ну и к нему у нас найдутся вопросы. Собственно, поехали. Пришли Magic One в небольшой картонной коробке с изображением героев обзора и перечнем их технических характеристик, откуда мы узнаем, что чувствительность модели составляет 103 дБ, а ее импеданс 30 Ом. В комплект нам положили макулатуру, плотный круглый бокс и два набора максимально простых силиконовых амбушюр. Пользоваться такими вполне можно, если у вас, конечно, нет ничего получше. Кабель же выглядит просто фантастически толстый, достаточно плотный, витой, в моем случае сразу на балансный штекер 4,4 мм и с сопротивлением на каждый из жил равным всего 18 сотых Ома. Прекрасное решение, вот его менять точно не нужно. Сами чашечки выполнены из тактильно приятной гипоаллергенной смолы, сквозь которую прекрасно виден тот самый единственный арматурный излучатель, резонансная камера за ним, система из акустических трубок, а также солидного размера плата кроссовера. Звуковод здесь средних размеров, а с внешней части все оформлено под какой-то порошок с текстурой в виде повторяющихся железных листьев. Смотрится это неплохо, в ушах они сидят удобно, да и звукоизоляция тут на весьма приличном уровне. Вот так, друзья, это все и выглядит. По измерениям у нас довольно вальяжный по скорости затухания импульс, небольшие расхождения между каналами и искажения в пике, достигающие 1,3%, что хотя и немного, но выше нормы. Фаза ведет себя более-менее естественно, а затухание на 30 и 60 дБ дают абсолютно чистую картину без сколь-либо значимых возмущений. По АЧХ же мы имеем подъем низких частот на 6 дБ с комфортным таким заходом на середину, чуть более выразительное выделение области разборчивости с почти ровным плато до 7,5 кГц и два пика на 10,5 и 16 кГц, дабы выжать максимум из протяженности высоких частот. Замена амбушюр, как видите, ни на что особо не влияет. Что сказать, настройка здесь просто топовая. Все акустические нюансы учтены, и при этом она довольно близка к линейной. Подобные графики я встречал лишь у моделей за $400 и выше. По подаче же это действительно сочное и откровенно живое звучание с хорошо выраженной мелодикой, объемом, глубиной и просто великолепно переданными мельчайшими нюансами звукоизвлечения. И если из наушников у вас больше ничего нет, то это вполне может стать для вас тем самым эндгейм, на котором можно, так сказать, закрыть вопрос и успокоиться на пару лет точно. Однако лично у меня под рукой оказался весьма неплохой набор из динамических, гибридных, а также чисто планарных наушников. И вот если сравнивать с ними, то чувствуется, что излучатель в Magic One достаточно небольшого диаметра, отчего значительно недостает ширины и масштаба, а следовательно и вся аудиальная картина склонна к некоторой миниатюрности. В остальном же модель просто великолепна. Шикарная четкость, динамика, чуть теплый аналоговый окрас и просто невероятное разрешение с едва ли не эталонным разделением и техничностью.
Наилучшим же стилистическим направлением для данных наушников я так и считаю различную электронную и электрическую музыку всех видов и направлений. Для чего-то академического или джазового с применением живых инструментов модель едва ли подойдет, так как дает хотя и взрослое по характеру, однако какое-то игрушечное по масштабу звучание, как собственно и голоса, которые слишком уж узконаправленные, с немного металлическим призвуком. При этом непосредственно баланс здесь прекрасно выдержан, корректное, достаточно точное музыкальное повествование и очень хорошая передача эмоциональной составляющей музыки. Звучит все естественно, во всех смыслах корректно и, что не менее важно, полно, то есть без явно выраженного усиления или ослабления какой-либо из частей музыкального диапазона. Разбирая по частотам, здесь просто феноменальный, как для единственного арматурного излучателя бас, сочный, глубокий, просто сверхтекстурный, живые и очень насыщенные средние частоты и столь же круто прорисованные, довольно протяженные верха. Суммарно это действительно звучит как какая-то флагманская модель. Да, с описанными мною замечаниями, но все-таки. Из источников я бы советовал что-то максимально жирное и объемное, чтобы хоть как-то компенсировать отсутствие ширины и масштаба у происходящего. По раскачке это тоже далеко не самая чувствительная модель, от чего рекомендую обратить внимание и позаботиться о усилительной части. Ну и вдогонку, сравнивая героев обзора с другими, в основном более дорогими наушниками, могу отметить здесь легкую недостачу веса у инструментов. Не критично, однако на слух это ощущается. Меня же больше всего поразило, как производителю удалось от одного единственного арматурного драйвера, который вовсе не славится своей линейностью, добиться подобной однородности, согласованности и связности звучания. Что же касается низких частот, я бы никогда не узнал в них не то что среднечастотную, но и даже специализированный басовый сбалансированный драйвер. Настолько этот диапазон по бархатному мягкий, естественный и просто сверхкомфортный. Да и вообще звучание не лишено сочности с прямо-таки насыщенными и объемными тембрами. Что тоже, кстати, нонсенс для однодрайверной арматуры, где все обычно резко, агрессивно и до крайности нейтрально. Здесь же реально есть погружение в материал, хорошо выражена макрочасть и сделан серьезный такой акцент на мелодической составляющей. То есть звучит все не только потрясающе точно, напористо и просто безумно динамично, но и весьма натурально, насыщенно и музыкально. Согласен, у модели есть свои минусы, но это для тех, чей опыт уже насчитывает десятки или даже сотни дорогих наушников. Обычный рядовой меломан на 100% останется доволен. Итогом арматурные наушники Apple Magic One удобно сидят. Кабель в комплект положили хороший, много амбушюр, тактильно приятные материалы и просто потрясающий гипоаллергенный корпус с видом на всю внутреннюю кухню устройства. Признаться, я и сам первое время довольно долго рассматривал гармошку из акустических трубок, внушительного размера брусок резонатора и далеко не банальный блок кроссовера. По названию я полностью согласен. Получить такой глубины и объема бас из одного маленького арматурного излучателя – это какая-то магия. Серединка имеет свое, пусть и не совсем полноценное акустическое тело, приятное аналоговое смягчение, хорошо выраженную мелодику и серьезный такой упор на эмоциональную часть произведения. При этом все максимально слаженно, естественно и просто феноменально точно прорисовано. К верхам тоже вопросов нет. Они довольно протяженные, утончены, но без яркости, грязи и никому не нужных сибилянтов с песком. Да, легкие отзвуки металла там все-таки проскальзывают, но это прямо легчайшие оттенки.
В минусы же модели я вынесу достаточно высокие искажения, более 1%, заметную такую нехватку масштаба, узкую звуковую сцену и некоторую миниатюрность, прослеживающуюся как на вокале, так и на всех музыкальных инструментах. Все-таки размер драйвера имеет значение, и здесь прямо-таки явно ощущается его узкая направленность и сбалансированная природа. В целом, особенно учитывая их цену, это просто феерично. Настолько качественно приготовленной одной единственной арматуры я еще не слышал и не думал, что такое вообще возможно. Для тяжелых и других агрессивных жанров модель однозначно must have. Как минимум послушать ее нужно обязательно, чтобы вообще знать, что такое существует. Если же говорить объективно, то это не похоже ни на динамику, ни на гибриды, ни на планарный излучатель. Здесь все довольно-таки компактное, сцена не особо широкая и нет ощущения грандиозности происходящего, если слушать, например, симфонический оркестр. В остальном, как я уже сказал, это какое-то чудо. А на этом, друзья, у меня все. Это были наушники Eiffel Magic One. Не забывайте, что у нас есть группы ВКонтакте и Телеграме. Обязательно на них подписывайтесь. Всем, друзья, добра!